Знаешь, что происходит, когда ты чихаешь? Покажу тебе, как это работает. Пылинка, перчинка. Твой нос уже реагирует. Он посылает сразу сигнал в мозг. Тревога, тревога, у нас нарушитель. Теперь наш мозг запускает протокол. Апчхи! Глубокий вдох, глаза закрываются, и все мышцы грудной клетки напрягаются. И тут бах, воздух со слизью, с микробами вырывается наружу прям до 120 метров в секунду. Ты не знал, что у тебя в носу реактивный двигатель? Так что чихать – это нормально. Выкидываем всех нарушителей. Чихайте себе на здоровье. Не сдерживайте себя.